Промах. Есть. Что это? Щука. На форель. Ах, коричневая. Красивая. На Д-контакт. Красоточка. Давай, плыви. Вот. На Имасукари. Ночевка. Ого, что с твоим носом? Ладушка свалилась на пюреху. Цепилась. Ультима. Промах. Есть. Ха. Сошла ручевка.
Удар. Есть. Сорвалась равномерочка. Промах. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Воблер-то запутался. 3 промаха. 3-4 крупной форели. О, есть. О, хорошая. Бодранул возле головы. Умазала. Цепилась. Ага. Закрутилась. Стоит. Ух, один. Не засекается вообще. Рыба. Сход. Отвалилась. Красиво.
Удар був. Хороший. Ха. И сразу спот на деконтакт. Был выход. Валилась. Это промах. Мощная форель. Ну. Есть. Фу. Надо контакт. Куда? В обратную сторону давай. Есть. Не закрутилась. Хоть отцепилась.